Обратите внимание на эту часть тела – бицепсы. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. С вами словарь жестов. Символ мужской силы. Бицепсы задействованы в языке жестов главным образом как пассивные участники позы под названием «руки, скрещенные на груди». Выпуклости накачанных бицепсов, если рассматривать последние отдельно, напоминают маленькие груди женщины. Не по этой ли причине женщины, обожающие мускулистых мужчин, так возбуждаются при одном только появлении бицепсов из-под одежды? Бицепс левой руки – это символическое местоположение инстинкта самосохранения. Если вы хотите приструнить кого-нибудь, постарайтесь, чтобы ваша левая рука совершала как можно больше операций. Любое действие, не требующее особого умения или проворства, следует доверить именно левой руке, воплощающей власть. Бицепс правой руки – это место пребывания энергичности. Часто повторяющиеся захваты за этот бицепс могут служить симптомом единомоментного упадка боевого духа. Подобный захват – это всегда помеха для действия, он выдает недостаток отваги.